Привет! С вами Алекс Мансуна и программа Брик. И сегодня я хочу сделать сборочку на наборы серии Лего Сити. Это у нас стартовый набор, вот такой вот. От 5 до 12 лет, артикул 60066. Сейчас в, наборе, в набор входит одна инструкция, такая вот небольшая, и два пакета дизайн. Сейчас я буду снимать сборку. Ну никогда этого еще не делал, не снимал сборку, ну сейчас начнем с мини-фигурок. Начнем собирать мини фигурс Так, сейчас я ищу селиться. Так, летел нашел, шляпу. Это... Это нет. Где эта голова? Вот это? Нет. Это голова. Ну, как Где эта голова? Такая? Или вот такая? Вот такая. Такая? Ну, а вот тут... На более черное лицо, но тут нарисовано такое другое. что, потом поменяю. Так. Синие штаны. Такие вот. Такие вот. Так. И шляпа. Все, первая мини готова. Сейчас, замечку. Легкую горку пока ее посмотрите. Тут ее нет. Сзади есть принт полез. Так теперь собираем преступника. И вот. Раз, два. Вот у нас получилась такая вторая мини фигурка. Снимаю эту, вставляю вторую. Вот, сломался. Будет в отдельном видео с этим Вот дальше собираем дальше фигур. Так вот такой вот синий штаник. Кстати, хочу показать здесь паука и змею. Они вот такие вот классные, такие, такие вот классные, прекрасные. Э, ну, из, из сборки это приходит к обзору, все. Я фигурки показывать в этом обзоре, в этом видео не буду. Потому что фигурки, обзор фигур должен быть, вот, поэтому... И фигурки не будут показывать. Так. Так вот. И зачем? Это. Так. И вот это. Так. Это я сейчас свежу в фигурки фигурке И последняя, самая прикольная, думаю, мини-фигурка. Самая прикольная, наверное, мини-фигурка. И эта мини-фигурка встречается только в двух наборах. И еще в одном каком-то, не знаю, каком... Но еще вот одном только. Так. Э где еще Кстати, тут две города было. Класс! Ну можно на другую какую-то мини-фигурку одеть. Круто. Так, где еще один ноги? Я не могу найти никак. Что это такое? Где ноги? <свист> а вот они. <свист> Что? Так. Не у руки ничего нет. Так, дальше. Будем такие yep. макитаньки. Так, есть вот такие. По-моему, вот это не коленика. Вот <мес> такая... Ой, забыл еще шахватить. Так, сейчас мы собираем полицейскую подводную лодку. Или просто вытянуть. Так, раз и два. Два. 1, 2, 3. Да, вот. Да, вот такой блок. Кстати, в этом наборе не было. Вот это... Нет. Нет. Вот. такой Вот. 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 в этом наборе вторая Что-то я теперь уберу. Вторая. А, шоу. Дальше собираем. И теперь еще не капка. Так. что прокручиваться прокручиваю Это кон... Это настоящая конструкция. И китайская. И Мальчик конструктор Дальше спрям кресло. Я же почти заканчиваю, кстати. В один спрям бинокль. Бинокль цепляем. А в другой раз и класс. Никогда не было рекорд. Так, два я почти уже, кстати, закончила. Тогда цепляем -да, самую большую педалику. Вот такую. Вот. Все получилось. Чуть-чуть. Дальше цепляем такую педалику. Видим такие цепки. Тут, у которых левый. И. все, наша водная лодка готова. Сажаем туда нашу мини Так, готова. Вот такая вот у нас получилась лодка. Классная лодка а вот первый подводный набор Лего. Теперь собираем эту я Не знаю, как забыл, как называется. Берем сюда лягушки, детальки. Их надо две штуки. Нет. Так, потом сюда штуки.

Сейчас буду... Сейчас буду искать... Сейчас. Будем искать. Куда делась.

через тайку. Забрал мне самолетчики до Симпсона. Нашел. Такого же цвета. Так. Это Макс. Тут. Так. Еще открываем. Еще. Такой блок. Так. Wolfs Ort Gasse. Вот, у да, нас получилось вот такое вот Уже. Продолжаем. Будет сборка крокодила. Так. Так. И тут на вот такой вот небольшом механизме цепляется вот такая вот деталька. Обзор, вот. Вот. А кстати, выглядит будете тоже сегодня. Смерком, дичком. Так, теперь идем к самому интересному. В парке крокодила. Так, я его. Не хочу, чтобы он был тут, наверное. Я его хочу, чтобы он был как легендарный зверь в моей коллекции из Лего. Чима. Покавляем. Вот у нас котовка. Набор собран. Набор собран. Mm -hmm. Так, сейчас я постоянно таки поставляю, что захочу. Сейчас я постоянно танки поставляю. Вот даже ну, еще один крыльчак можно сделать, что это механический крокодил. Можно сделать, что это механический крокодил. Злодеев так вот. Так, совредить еще один фонарик. Фонарик. Так, ну... И на этом все. Всем пока. С вами был Лекс Мансуна. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал Лекс Мансуна. Пока. Ссылочка, где я купил этот набор, в описании этого ролика.